Все оперативные службы готовы к безопасному прохождению половодья. Об этом руководители ведомств доложили главе республики на специальном совещании, посвященном этому вопросу. Сейчас специалисты фиксируют превышение по запасам снега в сравнении с прошлогодними показателями. На юге на 20%, на севере на 30–50%. А вот толщина льда на реках заметно тоньше. В целом это грозит высокими уровнями талых вод и минимальным количеством заторов. Впрочем, если весна окажется бурной, уровни рек станут рекордными на 2,5 метра выше обычных значений. Чтобы отслеживать обстановку в Коми, откроют 60 гидропостов и 63 поста для анализа снегозапасов. Особое внимание уделят переправам. Мы планируем силами спасателей ГКУ «Спаскоми» выставить на сегодняшний день 9 постов дополнительных на реках в 6 муниципальных образованиях для дежурства и обслуживания переправ. Это 3 поста в Приволжском районе, 2 поста в Сысольском и по 1 посту в Уктыльском, Сыктывкаре, Сыктывдинском и Школовском. Люди есть, техника есть, все проверено. Места, где они будут стоять, как они будут работать, функционировать, все проверено. На месте все смотрели. По предварительным прогнозам, в зоне потопления окажутся 83 населенных пункта, в которых проживает больше 6 тысяч человек. При этом отрезанными от большой земли окажутся 184 поселения, причем в 19 нет пожарных подразделений. Именно им сейчас уделяет особое внимание региональное управление МЧС. Организована передислокация техники, пока есть ледовая переправа. И будет туда передислоцирована водоподающая техника, где будут проведены занятия с добровольными пожарными формированиями на местах. Также организован мониторинг закрытия ледовых переправ на территории и параллельно мониторинг завоза в отрезаемые населенные пункты продовольствия, ГСМ, медикаментов, чтобы мы не закрыли ледовые переправы раньше, чем будут туда завезены. Оперативные службы уже определили места, где будут развернуты пункты временного размещения граждан и создали необходимый запас тротила больше 19 тонн. С 24 апреля на Печоре стартуют совместные тренировки вертолетов и взрывников. Кроме того, с сегодняшнего дня идут проверки гидротехнических сооружений. Глава призвал руководителей ведомств сделать все, чтобы обеспечить спокойное прохождение паводка в Коми. В этой части я предлагаю в кратчайшие сроки. По тем территориям, которые изначально мы брали в особое пристальное внимание, разработать план мероприятий со всеми ответственными, со всеми ресурсами, с конкретными действиями, согласовать с руководителями муниципальных образований, провести оповещение населения, с тем, чтобы все знали, в случае каких обстоятельств, кто, где, когда собирается, куда эвакуируется, где размещается, какие вопросы решаются, какими силами и средствами, кто помогает, кто в качестве приданных сил, кто основные силы. Чтобы это все было до 5 апреля у меня на столе, утвержденное со всеми службами. Сергей Гапликов подчеркнул всем службам время готовиться к самому экстремальному развитию событий и оказывать помощь людям в случае их эвакуации. А там, где возможно, принять меры по защите населенных пунктов от подтопления.